Держу. Что это так? Собираем хворост на костер. А всякие такие палочки тоже собирать. Ну, если у тебя есть канистра солярки с собой, можешь и такие собирать. Что, не нужна такая палка? А? Не нужна такая палка? Ну, мы же сейчас не ночевать здесь собрались. Нам нужно дать тебе попробовать первый раз в жизни сложить твой первый собственный костер. Я не вижу этих прутиков палочек нормально. Вижу, что... Ну, такая она, в принципе, более не сухая. Вот. Главное ломать об колено. Сразу все поймут, что ты, крутая, да? что ты шаришь в этой теме. Вот такая сухая пойдет. А рубить ее сейчас чем будем? Ногой. Ну, покажешь мне, как это делается. Собирай не толще, не знаю, Ладно. 2-3 пальцев пока что. Вот такие вот. Шмурдяк вот этот собирай. Мурдяк. Угу. Я еще снимаю как олень. То голова не войдет в кадр, то еще что-нибудь. Техника в руках дикаря. Это груда металлолома. Учись, ты же теперь оператор. Я что, нанимался? Да. Хочешь, чтобы с тобой жена ходила в лес? Снимай. Наоборот, не хочу. В смысле? Я это вслух сказал. А зачем ты меня сегодня приглашаешь сюда? Я просто случайно это вслух сказал. Это чтобы ты не чувствовала себя обделенной, что тебе не хватает внимания. То есть ты просто так из вежливости говоришь, а я как дура соглашаюсь. Нет, все не так. Ну все, из этого хватит, конечно. Это уже можно гранд-отель построить. Не иди так быстро, я не успеваю. Так, я вношу свою лепту. Вот, раздуешь мой бычок, из него будет Я прям костер. так ложу, или надо все это Ну, пополам? можно сначала это не в кострище положить, а рядышком поломать на более маленькие муси-пусечки. Ну ладно. Подальше отойти. Кто скажет, оператор чмо, снимать не умеет. Вот вам новые леггинсы получайте. Все эти леггинсы, они на один сезон. Поэтому я от них большего не жду. Они потом начинают разваливаться. Отличная реклама леггинсов с Озона. Потому что сделаны они из говна. Все эти леггинсы на Озоне и в Wildberries. Вот вам Wildberries и Озон. Если что, пусть эти Антиреклама. судебные иски на ее имя приходят. Ты оскорбила наш товар. Я же не конкретно кого-то. А Озон или Wildberries? Ладно, я вообще этого всего не говорила. Создатель, храни фотошоп, да, или то, что там монтирует видео. Монтаж. Монтаж. Поломала? Да. Вот, а теперь разбирай, потому что все неправильно. Блин. Ну ты сволочь. Слушай, чудесный человек, я хотела сказать. Лучший сенсей в мире. Как правильно? Правильно, просто сенсей. А, ты про это. Я не могу смотреть одновременно в камеру, учить тебя. И, ладно, могу. Ломай Я могу сначала. держать камеру. Чё? Ломай еще. Еще мелочи? Лучше ломай. Так? Я ложу вообще сюда или все еще не надо? Все, еще надо. А потом заставишь меня убирать сюда. Обязательно. Вот, видите, так делать не надо. А как надо? Ну, как думаешь, ты сколько раз видела, как я костер собираю? Ты не помню, думаешь, следила? Еще мелочи, что ли? Во-первых, отсоедини, чтобы они не вместе сломанные были у тебя, каждая по отдельности фигуринка. Ой, заморочка. Да, прикинь, как вот вы приходите и начинаете бакланить, а я тут Работаю. тут напили, там поруби, поесть вам приготовь. А вечером потом, ай, я так устала, у меня просто нет сил, и мне не хватает внимания.
Это все ложь и провокация. Но не всегда. Вернее, иногда не так. Про я так устала, чистая правда. Так? Двойная, это очень плохо, да? Все, костра не будет. Собираемся, поехали домой. У меня ноги устали так сидеть, а старость не радость. Эти толстые, да? Очень толстый. Да, нормально, сойдет. Сразу-то все не запихивай. Ну хватит, что ли? Ну уже? вот эти вот наломай, оставь пока, все, нормально. Теперь нам нужно где-то Добыть огня. скрафтить. Огня-то у меня есть, этот чикфайр. Нам нужно скрафтить бересты где-нибудь найти. Видишь, в березовом округе? Да. Тропи путь туда. О, тут уже тропленый. Могу дать тебе ножичек, чтобы удобнее резать было бересту. О, муравей. Давай. Муравей сжигать не надо. Хотя, Что, давай? наверное, и так надеру в один, да? Не дери. Ну, это не точно. Отстань. Он так смотрит на меня, типа, не трогай мою березу. Короче, мне нужен ножик. Человек. Попробуй резать острой стороной. Посмотри, что одна сторона острая, другая нет. Смотри, он реально такой, типа, не трогай мою березу. Он реально за моей рукой. И прямо такой воинственный. Потому что это муравей. муравей-солдат. Обманула, да, всю систему? Лошара. Он защищает березу, типа, моя территория. Или просто хочет кому-нибудь навалять. Не зря человек вершина эволюции, да? Муравья целого обманули. Да. Агрессивного. Блин, он еще такой, смотри, заметил, что я деру, короче. Ну все, в разных-то местах. Не порти березу. Найди в одном месте. И Хватит этого? сейчас узнаем. Как ты думаешь? Представь, что я сдох, и тебе нужно самой все это сделать. Муравей меня убьет. О, Давай я тебя подсажу еще повыше, наберешь. мне просто кажется, что надо по суше выбирать, типа, чтобы не прям до коры доходило, или пофигу. А мне кажется, что я как олень снимаю в бересте. Деготь содержится, так что, в принципе, сойдет тебе, даже если ты, короче, мысль ушла. Хватит тебе этого. Ладно. На первый мини-костер тебе этого хватит. Зажигалку мне, пожалуйста. А? Жигу. Тебе что, зажигалки нет? Нету. Подожди, мне нужно перья эти самые сделать. Пожалуйста. Спасибо. Перед тем, как разжечь, подумай, нужно ли тебе это делать. Да. Уверена? Да. Стоп, не поджигай. Положи бересту под низ. Говорю, не поджигай. Я не поджигаю. Положила под низ, да? Сверху шмурдячок, только не плотничком. Слишком плотно положишь, не зажгется. Слишком не плотно, гореть плохо будет. Теперь приготовь другие веточки чуть побольше. Надо отъехать назад. Только их не надо сразу в костер класть. Пусть они будут у тебя наготове. Приготовила. Теперь приготовь веточки еще, которые чуть побольше, чем вот эти. Которые ты держишь в руке, отложи, чтобы они тебе в руке не мешались. Так. У тебя бумажки липкие есть с собой, знаешь, на которых записи делают? Нету. Жаль, написала бы это там во вторую очередь, это в третью очередь. А потом не, вот сейчас я доболтаюсь, мне скажут, что ты ущемляешь женский интеллект. Да, скажет обязательно. Я вообще буду молчать тогда. И даже сказать ничего нельзя. М? Даже сказать ничего нельзя, кошмар. Какое общество у нас теперь? Ужас. Тут Виктория была в 90-е, да? И 2000-е. Да. Золотое время. Да. Жалко, не все дожили. Ну, короче, по-моему, хватает, нет?
Чисто для, Ну, чисто для видео. для видео хватит. Назовем это уровень детский сад. Быстро. О. Так, Ты на детском садике охаешь-ахаешь тут. я ноги устаю, я слишком не привыкла. Настоящий бушкрафтер. Что, можно? Можно. Делаем ставки, господа. Фигово без спичек-то, да? С зажигалкой. Какой такой. зажигалка крутая вообще. С турбо огнем-то вообще огонь. Вау. Так, Подкладывай побольше палочки. сегодня ветерок хороший, это, наверное, мне в плюс. Ага. Ну, пошибче подкладывай. Он тебя ждать не будет. Нормально там лежит. Есть чему говорить-то. Я как мразь, да, такой себя веду, недовольный постоянно. Это не так. А теперь затушу это и сделай по-нормальному. Он преследует меня. Кто? Огонь. Самонаводящийся? Главное, чтобы сейчас все это дело не затухло, пока я тут. Ну, в принципе, если предположим, что у тебя есть куча заготовленных дров, и вот эти вот большие палочки у тебя схватились, то процентов 70, что у тебя все загорится. Я справилась с первого раза с зажигалкой крутой. Да. В следующий раз будем мучить меня с огнивом, да? Да что, я совсем такой, ну, можно, Это в принципе. прикольно. Прикольно, да. Посмеяться надо мной. Ну, блин, как люди в интернете снимают, что у них такие красивые видео. Или я просто настолько олень. Ну ничего не поделаешь. Олень и олень, да? Живи с этим. Значит, у нас будут не такие красивые видео, как у других людей. Не, я хочу красивое видео, чтобы потом реклама, деньги, дворцы, машины. Потом я буду говорить, что мне пофиг на подписчиков. Для этого нужна просто крутая камера, она уже априори без всяких эффектов снимает просто офигенно Да. круто, красиво, а не телефон. Но все равно, в принципе, сейчас такие телефоны, что... То есть наш телефон за 20 жалких тысяч рубасиков это не круто, да, уже? И камера говно. Ну, как бы, не прям круто, но не хуже, чем, в принципе, было быть. Ну, короче, хватит, наверное. Порос кому-нибудь другому останется. Пусть он догорает, и все равно нам не нужен. Ладно, детский сад уровень пройден. Точнее, вот так, вот. Отлично. Куда жмать? На красную кнопочку. Ага.